В этом году мы уже завершили проект заказчика Евраз Инжиниринг. Перед нами стояла задача из гостевого дома сделать офисное пространство для сотрудников. Также мы выполнили дизайн-проект одного из помещений площадью 111 квадратных метров. Проведены работы по покраске помещения, замену освещения, замену радиаторов, покрасили стены по брендбуку компании. Заказчик остался доволен.